Ездили в Киев, встречались с руководством Украины, начиная от депутатов, начиная от Юлии Тимошенко и со многими министрами. Я лично в письменном виде дважды обращался к премьер-министру. Последнее мое обращение было в мае, в мае месяце 2009 года, где я обратился с просьбой прислать сюда к нам в Одессу хотя бы одного честного, не, не берущего взятки следователя с Генеральной прокуратуры, на что нам не ответила, к сожалению, такого нет. Ну, мы в этом до сих пор и убеждаемся, поэтому э, вся наша борьба направлена э, на то, я прошу обратить внимание, особенно средств массовой информации, чтобы не было опять никаких-то недомолвок, недосказов, э, произвольных для вас мнений. Вся наша борьба направлена на то, чтобы вернуть данную землю, данный рынок в коммунальную собственность, для того, чтобы потом нам передали кооперативу, передали долгосрочное пользование этим рынком. Мы хотим приносить пользу государству, мы хотим бюджет пополнять. Не чьи-то карманы, а бюджет государства. Я еще раз это подчеркиваю, чтобы не переворачивали мои слова, потому что это уже неоднократно звучит. По СМИ цель захвата этого рынка. Мы его не захватываем. Мы не можем захватывать то, что мы построили своими руками. Поэтому мы неоднократно обращались в облгосадминистрацию для того, чтобы облгосадминистрация разобралась. В данном вопросе до сих пор этот вопрос не решен. Дело дошло уже до того, что э, мнимые хозяева, мнимые хозяева, не собственники никто, мнимые хозяева, якобы получили госакт на землю. Хорошо, пускай будет госакт на землю. Но на данной территории находится рынок. Значит, они должны получить какие-то документы на этот рынок. Но рынок... На этом месте существует с 1988 года. И договор купли-продажи, который подписывался и составлялся в Беляевской районной администрации с ООО ⁇ Новая Украина ⁇ звучит приблизительно так. Продается земля под строительство рынка. Это январь месяц 2008 года. Ни администрация района, ни администрация области. Не заметила почему-то порядка 1200 торговых павильонов, которые находятся на данной территории, не заметила, что там находится 1988 года рынок, а продается просто земля по строительству рынка. И продали нас с нашими павильонами, нас как души при крепостном праве по 26 гривен 55 копеек за квадратный метр. И за душу тоже. <laughs> Нет, вместе с душой. Поэтому э, почему-то до сих пор никто ни судовые инстанции, ни, прокур, ни прокуратура, ни милиция до сих пор не видит криминала. Вот э, во всех наших обращениях неоднократно обращались в прокуратуру, в органы э, милиции, в облгосадминистрацию. Обратите внимание, что нас продали, нас продали. Не землю, а нас продали с павильонами. До сих пор никто это не заметил. Почему-то отстаиваются интересы э, царства небесную Петросяну на сегодняшний день уже хозяин, хозяева братья Мусаева. Ну, конкретно один из братьев Халид Мусаев. И, и младший Петросян. И младший Петросян, да. И почему-то, э, опять же, до сих пор никто не обращает внимания на то, как произошла передача власти на данный рынок то э, отменены суды, решения судов, которые якобы э, э, при, э, которые якобы э, приняли решение о том, что на, на данной территории есть целостный имущественный хозяйственный комплекс. Эти решения были отменены. Пошли другим путем через районную э, власть приняли на сессии э, района, приняли решение о том, что есть целостный имущественный хозяйственный комплекс. То есть, всевозможными уловками, какими-то непонятными решениями все это дело производится. Поэтому ситуация на сегодняшний день сложилась так, что люди, члены кооператива, вот здесь у меня есть обращение к губернатору, это оригинал, здесь 530 подписей. Это те люди, которые работают на данном рынке. К сожалению, здесь не все подписи, но вот в наличии на сегодняшний день 530 подписей. Это люди, которые написали свою фамилию, имя, отчество, номер контейнера, адрес, по которому они проживают, и номер телефона, который, которому можно любому из этих подписей позвонить человеку и спросить, ты подписывался под обращением губернатора? И я думаю, что никто не откажется от своей подписи. Поэтому на все уловки о том, что кого-то там насильно заставляет куда-то входить в какой-то кооператив, какие-то издевательства, какие-то угрозы над расправы над жизнью человека. Вот я сомневаюсь, что можно 530 человек запугать, что-то с ними сделать. Вот эти подписи в оригинале. Кто интересуется, может подойти, посмотреть. 70 листов с подписями все как положено